Да, братик, что вот? Да пизда там, братулец, ебать, это вообще какое-то казино подпольное, блядь. С построения не было, вызвали всех, ну дождь был, понял? Угу. Короче, вот это они два часа почти там сидели. Понял, ну час сорок, ебать. Короче, присягу принимают все. Все. Не принимают только тех, кто давал присягу Советскому Союзу. Все. Угу. И не ебет. Козырь сказал, что я вас заставлять не буду, нахуй, сдавай оружие, сдавай форму, нахуй, и пиздуй к хуям. У тебя 4 часа, блядь. Я подаю в Сочи, дальше разбирайся сам, типа, ты мобилизировал. Короче, по факту, как тут все пришли к выводу о том, что это их косяк, был то, что мы не делали этот момент, когда получали оружие. Все. Говорит, это не обсуждается. Говорит, или нахуй по этапу пойдете, там будут судить по гражданскому, типа, что ты откосил от мобилизации, блядь. То есть, если ты съебешься сейчас, mm -hmm. если ты отваливать начнешь, если тебя примут, то тебя будут не по трибуналу ебашить, а ты пойдешь, ну, э, как это называется, скажи мне, блядь, э, ну, типа, как по гражданскому, это по, по уголовному кодексу пойдешь. Сука, знала бы я лучше на контракт пошел бы дома нахуй ебать, блядь. А я бы лучше вообще б не шел. Уже, блядь, на континенте, нахуй, люди гуляют, пьют пиво, блядь. Ну парк, да, это, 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 я тоже слышал. Парк Щербакова кишит, вся хуйня, все нормально. Да, и есть... похуй, никто никому ничего, да, нахуй, не да, сделает, да. блядь. Даже кто дома остался, Да, да. Вот это, братан, обидно, блядь. Ну то, что, блядь, кричали, нахуй, блядь. Либо, блядь, тюрьма, либо, блядь, штраф, нахуй. Да. А какая пизду, нахуй. Я говорю, из-за этого нихуя ничего не будет, блядь. Нас наебали, вот. И по нас полное поводу... сюда кинули, нахуй. Теперь, блядь, боятся, не дай бог, если нас сейчас каратируют домой хотя бы на неделю. Ну, не на неделю, а хотя бы на пару суток блядь, ну, грубо говоря, дополнительного. Mm. Тут останется с 450 человек, нахуй, останется, блядь, 200, которые просто будут за деньгами сидеть за деньги.